І всім привіт, народ! З вами я, Люцифер, і ми продовжуємо грати в Гаррі Капотного! Так, минулий раз ми зупинилися на тому, що, в принципі, ми чекаємо від Філча. Але ми неудачно від нього втекли, і він нас піймав. І нас трохи відкинуло назад. Да-да-да-да-да. Тільки, но ну, єдине, я не помню, а що ми сюди вообще... Э, ой, сбираемся. Вот чесно, хоть убийцу уже не помню. Ну типу, я помню, ми бігали от тролля, помню. Э, там снайп нам давав задание якусь херень или варенье знайти. Ааа. Обо-пох, я твой мать. Опа! Так, да, и вот на тему моменте нас Филч и хапанул. Так, куда нам треба, получается? Так, нет, ну не сиди. А я? Филч, не дуркуй, блядь. Не дуркуй. Хорошо, правильно, вылезвится. Ага. О, куда ты побил? Ты думаешь, я <сессия> слепой? Сегодня в эту башню не пройдет никто. Очень сильно сомневаюсь в этом. Так, непонятное дело, что нужно было... Вот а, цех... Цех. Ну давай, ну не вот. Нет? Да, ладно. Так. Да, да, да. Я кей предполагаю, что а, это будет разбираться. Пивс, тебе за это влетит. Пивс, красава. Ага. Вот так можно отвлечь Филча. Эм. кто здесь? Эй, до свидания. <laughs> изи, изи, бризи. Так. Опа, чик -чирик. А кто то летает? я? А, ну, драконы там передавали, да? Брат Рона, Чарли, попросил своих друзей забрать дракончика с башни и отвезти его в Румынию. Окей, да, це було в книжці. В до речі, кстати, в цей момент вони упустили чогось. Ну, в принципі, в фільмі вони реально багато чого упустили, так що. Так, ага. да, давай звезду. Ну... Я не понял а я кто ги, А шо куда а кстати да реально а куда а, иди нахрен или нахрен или нахрен вот теперь у кого-то будут неприятности ой да больно тряп, блин кто думаешь Так, да, ладно, аккуратненько. Ты, ты, Так, так, вот теперь у кого-то а. будут неприятности. Чёртов стелс. Кто здесь? Ну а что, что такое? Другое. А что ты даже не Нарушитель! В запретном коридоре нарушитель! Ой, да к он то есть запретный коридор. Каждый собака знает, что там философские камни, бла-бла-бла, бла-бла-бла и прочее, прочее, прочее-бла. Так, давай прям, прям далеко, заходи, заходи, прям конкретно. Ага. Ты кто? А. Мисс Норрис. Миссис Норрис, я мог бы поклясться, что слышал шаги, но и Ну ладно, дорогая, давайте обыщем библиотеку. Да, вперед, давай в библиотеку, брата. Так, и... Ага! Вот теперь я точно слышал. Ну же, миссис Норрис, поищите его наверху. Да ладно, тебе теперь он вообще и будет тут. Ну, миссис Норрис, ну... Ты не пройдешь, милюзга. Сильно сомневаюсь, что ты сможешь на стрим от Ну ладно. Так. и что, и куда <свист Nate> <г arcade> Шо, Филс, все? Бай-бай, Филч. О, сбережения. все, а... Нарушитель! Так, а если есть сбережения, то это значит, что уже близок конец, конец этой, назовем это, лавы. А значит, далее будет что-то интереснее. Ну, я надеюсь, что будет что-то интереснее. И... Так, а куда мы не блядь? Uh -huh. Опа, пошли Здравствуй еще раз, Гарри. Как Еп, там сбор конфеток? Фред и Джордж опять что-то задумали. Я прав? Да, я понимаю, мы consciente. уже рассказали о вашей победе в Квидич? Отлично, Гарри. Так держать и кубок будет наш. Ой, тільки не надо заквидить, я не хочу ще два матча грати. Якщо шо разработчики сюда влепили ще два матча проти кого-то кто там остался? Ой, дай бог пометим Против мать его його... Так, окей Ну, Ага! Так. Опа. Выходи, <тас Jorge> выходи, <тас border> <план> выходи <com> я выйдем. все равно найду тебя. Ага. А вот Эй, где он? Ну только попадись мне, маленький проныра. Не найдешь. Так, я понял, просто шагаем за ником. И он нас приведет в эту игру. И... Ага. <гум> я тебя понял. Правильно, да, звали. <гум> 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 Ничего себе! Вы это видели, как я размынулся с этой миссис Норрис? Это прям вообще прям, ну, вау. Что, все? Все? Че не, че не все? А, зеркало не Або желание только наоборот. Да, давай подивимось на батьки в Гарика. В зеркале и резиды отражались родители Гарри. Зеки Форд стал резиды. Гарри жадно смотрел на них, словно надеясь провалиться сквозь стекло и оказаться с ними рядом. Когда позади прозвучал голос, Гарри чуть не подпрыгнул от удивления. Да, да, вот Он медленно бургатый. Обернулся, и так ты, как сотни других до тебя, обнаружил источник счастья, скрытый в зеркале Эризиды, сказал. Да какая он объяснил Еленове... что зеркало. И на весне нам Самые сокровенные, самые отчаянные желания сердца, но не дает ни знаний, ни правды. Вскоре зеркало перенесут в другое помещение, продолжил Дамблдор, и добавил, что если Гарри еще раз найдет это зеркало, то будет готов. Готов к чему? Да, подумал, там, Гарри. Из каких пор Резида. Кто такая Резида, блядь? Мерзкие ученички опять ускользнули, но я запер единственную дверь. Миссис Норрис, моя дорогая, оставайтесь Ой. здесь и наблюдайте за библиотекой. А наша мне библиотеку, товарищ Белыч. Блять, ну Дамбардук, Дамбардук, конечно, молодец, мне бы и свой. Мих бы и цей. Мы бы иду в комнату провести. Ой, да. Ой опять чувствую геморрой, блядь. Ну, в плане того, что снова какая -то... Как пихня. Эм, что? Ну давай, забираем сюда. Не, ну и в Хогвартсе, конечно, обширная библиотека, но, по-моему, она должна будет только меньше, чем что ага. Единственный выход отсюда через эти ворота. Они ужасно скрипят. Следите за этой стороной комнаты, а я прослежу за той. Мы поймаем их, моя кошечка. <фу> Не поймаете. Но <Бо> за гарика, Нарушитель! Граю... <фу> ага! Так. Ого. Ты нафига с ним говорил? Ты, конечно, добьешь. Да, окей. Допустим. И что далее? Ага, треба будет поднимать эти отвесы. Так, ладно. А ладно? Вингард, я А ч ⁇ она заорала, всякие так не помню. А, э, Норрис. Звучит, будь ласка. Где ты? Я тут все выпустил, правда, я не умираю, я честно. Эй! Кто здесь? Замануха? это то страшно. Я до тебя доберусь. Да-да, И ты об этом пожалеешь. Конечно-конечно, Филочка, конечно. конечно, Юрочка, конечно. Да. И что-то я не понял. А что дали? А куда? А зачем? Что щедрость есть такая? Поебота. Да ладно. Никто не Нет. сможет оставить дурака да. Аргуса Филча. Ой. Да ладно, тобі! Треба ж отсюда начинать. Ну хотя бы теперь зараз мы понимаем, что там на самом деле 4 цих хреновины. Треба передвигаться, Давай, запрыгай! Гарик, запрыгай! Ну аж... Единственный выход отсюда через эти ворота. Да, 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 да. Они ужасно скрипят. Следите за этой стороной комнаты, а я прослежу за той. Мы поймаем их, моя кошечка. Не поймаете. Нарушитель! Ага! Че их Так. Так, вот тут... Ага. Да, их таки четыре. Так, идем мы сюда. Да, давай, ставим ему... на личку. Да, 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 сейчас моя перенятая сеть. Я пойду. Да, сюда прибежала миссис Норрис. У нас зараз подивится така и пиде. Да, анимацию, конечно, тебе прямо и да. Печь. Ага, печь там. Соответственно, мы бежим вот теперь сюда. Резко залетаем. Вингардиум Левиоса. А, Вингардиум Левиоса. Так. Нарушитель! В да. В запретном коридоре на да, нарушитель. да, я тут, братан, я тут. Да, теперь два Е, теперь вышло еще два. Угу. Вали, нахрен, Вали, вали, вали. Ага, зараз така замруга, значить можна сюди буде зайти зараз. М -м -м -м. Так, сюди вибігає норіс, буде дивитися. Подивиться, подивиться і звалить, а ми тим часом пробіжемо в нас тут комнату напротив. Ой! Чесно, мені вже ем, аж не терпиться розпочати грати вже в наступну частину. Тобто в мене вже до свого часу друга частина. Тайна кімната. Третя частина. І четверта кубок вогню. Хто здесь? ты, пронырливая козявка. Ну я тебе покажу, когда поймаю. И... тебе за это влетит. Не влетит. И где ты побег? Илло Ага, лишилася миссис Норрис. А я походу рано разбей вс фигуру. Ничего себе стороны я еще одну. Опа. Тык-тык-тык тык. Хе-хе-хе. Ебать. Опа. И что тут у нас? О, близнюки, йо пересете. Ви що тут робите? Та ти шо, гониш чи тішо. Да вони, походу, школу знають краще, ніж філч. Що, зараз побачимо тайну лабораторію близнюків, чи що? Що тут буде? Лава, там, я не знаю. Чорний Онікс? Предкуті жертви. Так, і куди ми попали, бляха? О, братва. Эй, Гарри, ты собрал для нас 25 конфет. Блять, кто? Класс. Теперь у нас достаточно конфет. Для чего? Спасибо, Гарри. Что мы без тебя делали? Держи волшебную карточку. Ты ее заслужил. Ты горы конфет высобрала. Спасибо, Гарри. Ты нас здорово выручил. Помни. Ты знать не знаешь, что мы собираем конфеты. Да мне а мне просто кого ничего. Нашей тайной. Договорились? Да, да, да. Пошли, да. Джордж, у нас полно дел. Так, кто ты у нас такая? Назову. Ага. Так, давайте пойдем... Не тут, не тут. Йо, я уже помню, кто такие. Альберт Вафлинг, Это кто? Урик Стран. Так. А не, ага. Так. Это кто? Так. Так. Вот а, Ровена Кохтевран. Йо-мо моё серьезняковая ведьма. Годы жизни неизвестная, Одна из заступательниц Хогварцкой школы. Ее честь названа одним из четырех факультетов Хогварца. Понял, да? Да. Так. Окей. А. Куда мы? Зачем мы? Что, обратно у нас что? Нахрен я тут спускался? Да. Типа я получается туда съездил чика типа, ради карточки кеша. Ладно. Окей. Я думаю, буду новая глава, типа ля а там что-то подземелье, плюс сюда будем там какие-то ловушки. Еще какая хрень. А нет. Нарон и Гарри узнали тайну философского камня. С mm -hmm. его помощью можно было получить эликсир жизни, зелье, дарующее бессмертие. Mm -hmm. Удивительно, что кто-то хочет его украсть. Такая штука любому пригодится, заметил Гарри. Гермиона предположила, что в свертке, который Хагрид забрал из банка Гринготс, был философский камень, а теперь камень лежал в запретном коридоре, и его охранял тот, кто рычал на Гарри и его друзей. Но мы не знаем, а кто там рычал. Тут в игре нам не показалось... В да. последнее время Снег ведет себя очень подозрительно. Ага. Мне кажется, он хочет украсть философский камень. Знак да. не станет ничего делать, пока Дамблдор в школе. Ну, блин, Но всегда, Дамблдор он, 10 минут не назад не улетел сюда, в Лондон, в Министерство магии. Значит, это будет сегодня. Пойдем. О, это получается финал. Ёпарас это. Мы же пришли, получается. Что делать с Филчем? Он всегда следит за запретным коридором. Только бы нам Филча. повезло. Чи не в расход. Похоже, Филч решил сегодня отдохнуть. Ну и да, слава богу. Да, да, да. Бо там його квір, як бы трошки ну, реально в расход пускай. Ну, Майк, ладно. Ладно, никто Филча в расход не пускал. Ну уже пошли швидше! Ну, пішли. Але, мабуть, будемо це... ми проходити вже далі, в наступній серії. Да. М -м якраз ми завершили... Епопієр з драконом, завершили папірс з Філчем, на цьому ми думаю, серію цю завершимо, а вже наступна буде, так сказать, фінальна. Що ж, а з вами був Люцифер, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Загалом буду радий будь-якій вашій активності. Всіх люблю, всім папа! -па.